В общем, всем привет! Сегодня протестируем коробку передач на автомобиле Lada Granta 2021 года, потому что многие жалуются, что она воет, гудит. Сейчас проверим. Буду ехать в том режиме, в котором я обычно езжу. То есть окна закрою, чтобы посторонних шумов не было. Включаем заднюю. Ну вот когда задний ход, это у всех коробок. Если, например, мы едем медленно, гула нет. Если, например, быстро, то гул появляется. Это понятно, задняя скорость практически у всех машин так. Вот, теперь едем на первый. Снимаешь, да, первую? Видно, что я на первой передаче сейчас еду? Вторая. Не знаю, каких-то гулов, воев я не слышу. Обычный шум коробки. Ну, то есть, просто машина работает. Ставим первую. Дорога не очень хорошая. Покажи дорогу. Не очень хорошая. Ну, вот это какое-то легкое урчание. Я не знаю, это гул, это вой. Это неисправность коробки. Обычно звук работающей коробки. Сейчас на третий разгоняемся. Скидываем на нейтралочку. Ставим вторую. Коробка снимает тоже коробку, и вот этот обзор. Резкое ускорение. Сейчас сразу же пятую. С третьей на пятую сразу перекидываю, потому что нет смысла на четвертую, потом на пятую. Когда можешь сразу пятую подставить и ехать на пятую спокойно. Вот сейчас едем в обычном режиме, то есть 70 км в час на пятой передаче. Спереди светофор, я ставлю нейтралочку и спокойно докатываемся до светофора. А то многие бывают там на передаче максимально вперед докатываются и потом скидывают на нейтралку. А зачем, когда можешь сразу это сделать? Ты же потом все равно, вот загорелся зеленый, все равно будешь включать, например, третью. Все, и погнали на третий. Поехали на третий. Четвертый. Да, обычный шум работающей коробки, какого-то воя такого прям, который раздражает, я не слышу. Ты слышишь? Нет, да. Я и говорю. Может, реально какой-то брак там у людей попадается или что, я не знаю. Вторая. Сейчас как раз разгонимся еще, там будет участок, где 110 можно проехать будет. Вот сейчас на второй мы едем. Третья. Четвертая. Но обычный звук работающего автомобиля. Нет никакого гула, шума там и так далее. Ну, может, шума какой-то от ветра там, но сейчас при этой скорости его не слышно. Сейчас едем на четвертой, 70, ставим пятую. Кстати, на пятой передаче при скорости, ну, вот 80 км сейчас будем ехать, 2000 оборотов, 2 с небольшим, 200 может. Вот, да. Сейчас может как раз до 110 разогнаться. Спокойненько на пятой, без напрягов едем. Вот сейчас 110, почти 3000 оборотов. Кстати, какой расход покажет, сейчас посмотрим. Моментальный расход показывает. Можешь показать приборку? Сейчас 5,8, 5,5. Если вот с такой скоростью 4,6, даже 4,8. Средний расход 8,3. Ну, я не знаю, вот сейчас едем на пятый, никаких гулов, воев я не слышу.
Сейчас попробуем еще, люди там жалуются, то, что когда на третьей едешь, если, по-моему, на передаче прям в повороты входишь там, то есть максимально на третьей тормозить двигателем, тогда будет, ну, это, мне кажется, само собой будет от этого было. Но я так обычно не езжу. Попробуем сейчас на четвертой также сделать, потом на третьей. Кстати, колеса 15 радиуса стоят, 185 ширина. Дорогу держит лучше, чем 14 радиуса с шириной 175. Сейчас будем тормозить двигателем, чтобы услышать этот звук. Вот, сейчас как раз будет впереди перекресток. Я обычно так не езжу, я проще на нейтралку скинуть и докатиться. К примеру, вот сейчас едем 50, да, ставим третью. Вот, я торможу двигателем сейчас на третьей передаче. Вот это легкое урчание есть, но это прям не такой критичный вой какой-то. Я даже не замечаю его, честно говоря. Если бы играл бы какое-нибудь радио сейчас или музыка, я бы даже не заметил. Сейчас также на третьей едем. Вот перекидываем на вторую. Ну а смысл вот на передаче тормозить, если ты все равно перекидываешь? Проще на нейтралке докатиться. В общем, я понял, какой гул появляется. Вот смотри, сейчас мы едем на третьей. Когда у тебя обороты уже большие, тебе нужно четвертую поставить, но ты в этот момент, когда тормозишь, вот двигателем, смотри. Вот этот звук вот. Тебе просто нужно коробку уже переключить, поэтому у тебя такой звук появляется. Кстати, давай сейчас машин сзади нет, замерим, как она разгоняется. И там я засеку в монтаже. Так, разгон Лады Гранта 87 сил, 21 год, облегченные поршня. Давай. В общем, резво едет. Колеса, при том, что 15, их тяжелее крутить, чем там 13 или 14 штамповки. Вот, да, сейчас вторую еще включим, на второй проверим, этот гул будет, не будет. Вот, вторую поставили. Сейчас едем на второй. Смотри, вот. Мы сейчас едем на передаче. Вот этот звук, вот этот гул людей раздражает, походу, вот это вот сейчас. Если его скинуть, вот так нет. Ну, потому что коробка под нагрузкой работает уже. Смотри, что я как забыл закрыть.